так вот, это его надо было раскидывать. Его надо было соответствующую папку скидывать. Надо, это. надо их снять. кадр залез. Понял. И я не в Ну что, получается вообще? А Стань лицом. Вот так. Заведи, да, уже. Я вообще тону. Заведи. Давай, давай, давай. мне его всю зиму заводить, так что... С тобой. Пожарный будет или не будет, а мы с тобой...

Ну, если в случае чего, они готовы принять там. Это такие все палатки? с <говорит> <говорит> медицина тоже постольку, постольку, потому что находиться в палатке, вы сами прекрасно знаете, вот точно такие сотрудников надо оставить либо кунг какой-то, чтобы наши сотрудники были отдельно. Приходят ну, они садятся на голову, там, вплоть того, что это самое. Подбросьте дров. Все, конечно, хорошо, но для наших нужно либо отдельную палатку ставить в СП. Алло. И добрый день. Палатки. Вы спали палатку, день. Добрый день. Добрый ну Добрый день. можно ставить рядом с палаткой, день. во день. Добрый день. там 2-3 дня, так мы дежурили полтора месяца. Не, ну вы ничего не подумаете, я рекомендовала. Вам просто сразу понятно. Мешки, да ничего не подумайте. Это не хуже, чем у тебя кого Нет, это хуже. А что, он там сейчас будет? Ну? Добрый день, всем. Здравствуйте. день. Добрый день. Вот свет, который подается от электростанции, то есть мы можем работать оперативно такая температура в среднем по палатке составляет 17-18 градусов. Это будет недостаточно, чтобы человек не замерз. Плюс будет обеспечено горячим чаем и горячим кухом. Совершенно одинаково. Это минимальная комплектация, та, которая здесь есть, чтобы что мы можем показать. А так, в кровати можно ставить два яруса, Что, ребята, прокалили ее где-то, Когда идет, она чуть-чуть прогорает. Просто так, пускучая, она будет постоянно температура может закипеть. Здесь яичница Они на загруженные точку доставляются. По опыту прошлого года дана команда в том числе зажигаем. скажите еще раз на да. пожалуйста, за сколько времени можно палатку развернуть, вот такой величине? Это получается на 40 человек. Да, такая, такая палатка находится в в состоянии на прицепах, на машинах. В течение часа она устанавливается в любой точке, где будет показывать. Они у вас сейчас уже на готовности? Да? Они в готовности, да. Сегодня проводится проверка готовности таких палаток по всей Днепропетровской области. То есть РЗ, это расставляем. Расставляем, да, смотрим, где там может, какие-то вопросы есть. А вот в этих палатках дежурят одни и те же люди из года в год или они меняются? Они меняются и в течение суток они меняются. То есть сутки дежурят и на следующие сутки заступают другие?

приходят все, все сто процентов пришли, мы все это Спасибо вам большое. еще раз, для меня теперь Для меня теперь открывай, заряжай. Я понял. Как это называется? Буржуйка? Да. А? да. Пич Пич сильному огорению. Пич. Пич на твердом палове. как операции делают даже